Слышишь хруст веток с кладбища? Да? Вот реально, ребят, смотрите сразу. Очень прикольный. Но здесь, конечно, очень опасно находиться, потому что крыша выглядит вот так. И если честно, здесь очень криповенько. Либо он уже обсыпался, но там стены. Либо это была какая-то... Это что сейчас был за звук? О, какая штукенция. Мы пойдем, наверное, сразу проводить эксперимент. А какой? Вы узнаете буквально через пару секунд, и мы его решили немножечко апгрейдить. Мы, в общем, решили провести вызов духа при помощи доски Уиджи и дополнительно поставить ЭГФ и посмотреть во время эксперимента, если к нам кто-нибудь придет, зафиксирует ли это ЭГФ. Должно быть, ребята, интересно и интригующе. Да, с тем, что мы снимаем это, конечно, не ночью, но, ребятушки, я думаю, что если есть определенные духи места в каких-то местах, они там обитают постоянно, независимо от дня и ночи, потому что мы с вами уже в этом убедились за время съемок нашего контента, что приходят и днем, иногда и не приходят ночью. Все зависит от места и не зависит от самого времени суток, как считается, да, то есть мы считаем, что все-таки решает место, а не то, в какое время мы снимаем. Но ночного контента в этом сезоне, конечно, тоже будет достаточно. Поэтому подписывайтесь, оставайтесь с нами, а мы готовимся к эксперименту. Делаем, ребятки, контрольную проверку. Просто ЭГФ, пока без доски Уиджи. Вот в нашей комнате, в которой мы находимся. Видно? Вот, типа, дух появился. Был. Вон впереди стоит. Вот видите, силуэт белый на телефоне. И ask a question можно. Мы не будем сейчас задавать вопросы. Мы хотим просто протестировать сейчас приложение, посмотреть в других местах. Вот даже выйдя в другую комнату, будет или нет. Ну все, как бы присутствие. Все, исчез. Видите? Исчез. Сзади стоит. А сзади у нас что, ребятки? А сзади у нас кладбище. Вот тут прямо вот стоят кресты. Не видно просто так. Вот так будет видно. Тут у нас находится сразу же за окошком кладбища. Мы специально выбрали такое место, чтобы прямо около нас было поближе кладбище. Ну и костел просто в целом введу сейчас. Ну все, ничего, попробуй еще раз на то место. Вот сейчас навести пойдет или нет? Пока нету, а подойди ближе. Блин, только стабилизатор начал выпендриваться. И опять. Подожди, сейчас я верну. Обалдеть. Почему так? Ребятки, зашли и опять. И опять в этом же месте. Ну как? Вот, ребятушки, по поводу приложений. Мы не верим в эти приложения, реально не верим. Но с тем, что мы уже несколько видео натыкаемся на то, что совпадения, которые придумать невозможно, в разных телефонах, в разных приложениях, в одном и том же месте, там, где был у нас этот нимб, не нимб, а как он называется, орб, там, где был у нас орб, да, то есть там вылавливали разные приложения, какой-то силуэт, какой-то дух, да, и сейчас мы опять же с вами наблюдаем, не проводя эксперимент, что во всем костеле ничего нету, а в одном месте у Алены ловится на фоне кладбища что-то непонятное. Вот скажите, верите вы в это дело или нет? Ну, я полностью согласна с Мартой по этому поводу. Хотите верьте, хотите нет. Стоит ли покупать дорогостоящее оборудование, ЭГФ и так далее, ребята, пишите. Но уже который раз мы убеждаемся в том, что даже мобильные устройства на одном и том же месте могут найти какие-то следы потустороннего. Сейчас проведем эксперимент и попробуем в этом убедиться еще раз. Алена сейчас обнуляет приложение, чтобы не было никаких вопросов, что до этого Я надеюсь, что призрака он нашел.
Доска Уиджи готова. Мы готовы. Вперед. Какие-то звуки, да? Потеплело и очень много посторонних звуков. Ну все, погнали. Дух этого места приди. Дух этого места приди. Дух этого места приди. Если ты пришел, то покажи на да. Да. Ну, на самом деле он пришел еще до того, как мы начали проводить эксперимент, если верить приложению, да, вот этому вот в телефоне, которому мы, честно, не верим, но как-то это работает. Вот, ребятушки, если вы думаете, что иголкой руковожу я вам скажу, что это практически нереально, потому что иголка слишком легкая, чтобы ей можно было управлять. Дух этого места, ты здесь? Да. Дух этого места, ты был человеком раньше? На нет больше, да? Понятно, я слишком натянула, сейчас попробуем. Нет. Угу. Угу. Ты какая-то сущность? Тоже сразу нет. Кто это еще может быть? Есть варианты. Дух этого места. Ты домовой? Как она перекручивается иногда, я просто офигеваю. Да? Домовой? Интересно. Домовой. Ты домовой, да? Как маятник просто ходит. Вот я вообще, просто рука у меня супер зафиксирована. Я показала уже твою руку. Она не то чтобы прям зафиксирована на колене, но она не... Почему иголка ходит? Ходит ходуном. Да. Ходила. Да, прощай, да, прощай, да, прощай. Дух этого места. Прости, пожалуйста, что мы тебя потревожили. Нам очень интересно пообщаться с тобой. Мы можем это сделать? Нет, прощай. И ходит между нет, прощай, нет, прощай. Нет, прощай, нет, прощай. Да. Ну, мы не привыкли, как бы, мы никак не заставим, а злить. Не привыкли к отказам, скажем так. Ты как к отказам не привык? Дух этого места. Ну, можно задать тебе, пожалуйста, пару вопросов? И опять, понимаете, она перекручивается, потом она показывает просто на нет, прощай. А ты старый домовой? Тебе более 300 лет? А ты старый домовой? Тебе более 300 лет? А ты... Я знаю, ребятки, что я сейчас рискую, тем, что я могу разозлить его. Но я попробую. Да. Ближе к да. Подожди, он не на буквы показывает? Не знаю, пока не понимаю. Но ближе между 9 вот ходила и да. Или он цифры Вообще показывает? цифры хочет показать. 7, 8, 9? Тебе более 700 лет? Да. Ну, ты очень почитаемый, наверное, домовой, если тебе более 700 лет. Для нас это честь пообщаться с такой сущностью, с таким существом. А скажи, пожалуйста,
Начинает это вот все кружение, крушение, да, нет, прощай. А скажи, пожалуйста, на приложении, просто она берет, через себя перекручивается. Скажи, пожалуйста, на приложении вот в телефоне, вот эти все современные гаджеты, мы тебя видим? То, что мы сейчас снимали эксперимент с приложением, они, может, вообще не понимают, о чем речь. Да, мне кажется, он специально так делает. Путает? Угу. Ребят, ну вы понимаете, да, что происходит? Ну, типа, вообще иголка ходит ходуном. Мне кажется, он злится, да. Ты злишься на нас? Видишь? Да, прощай. Дух места. Она перестала даже крутиться. Дух места, благодарю тебя за то, что ты вышел с нами на связь. Прости, что мы тебя потревожили. Больше мы, конечно, не имеем права тебя тревожить. Мы тебе оставим конфетку в знак почтения и угощения. И хорошего тебе дальше существования. Да, прощай. Да, прощай. Обалдеть. Остановится маятник или нет? Просто, ребят, на прощай. Остановился и все. Ну, такой, типа, подкручивается. Ребятки, я на самом деле в шоке, у меня прям сердце колотится из-за того, что пока не попробуешь, не почувствуешь само ощущение вот этого вот эксперимента и взаимодействия на каком-то физическом плане, когда гудит в ушах, у меня и так гудит в ушах, а все равно такое поднимается, как будто какой-то гул, давление. И вот эта иголочка, да, она как маятник, я ее назвала, но на самом деле я максимально всегда фиксирую руку. И я показывала. И как иногда получается так, что он ходит ходуном, а иногда он стоит на месте, я тоже объяснить не могу. Опять же, все на ваше зрение, да, как вы чувствуете, как вы видите, как вы воспринимаете. Судить только вам. Мы просто со своего момента всегда говорим, что мы в это верим, что мы это чувствуем, что это просто не передать. Интересно будет посмотреть, что во время эксперимента засняла вторая камера, которая находится за нами. Если честно, я стояла за объективом, да, я снимала сам эксперимент. Конечно, поведение иголки довольно-таки странное, противоречивое в некоторых моментах. И, конечно же, даже несмотря на то, что дух не хотел с нами общаться, через, мне кажется, силу, учитывая то, какие активные круговые движения проводила игла, хотя бы мы узнали возраст этого духа. И, если честно, опять-таки, да, небольшое такое путешествие, небольшое в прошлое, насколько древнее место. То есть, несмотря на сам костел, видимо, здесь когда-то обитала жизнь, когда-то здесь жили люди, когда-то здесь, возможно, был дом. И домовые же не просто так, правильно? Они охраняют какой-то клочок земли, где была жизнь. И ты начинаешь вот эти шестеренки у себя в голове прокручивать и представлять, как люди могли жить раньше. И даже интересно, что не пришел к нам никакой не ангел там, да, как у нас было в нашим прошлогодичных выпусках. И не дух человека, потому что здесь кладбище рядом, да. Поэтому, ребята, пишите, как вам такого формата эксперимент. То, что засняла камера во время эксперимента, вы обязательно увидите. Я думаю, что у нас получилось немножко поднять планочку в плане того, что мы по возможности расширяем свои границы, проводя вот такие эксперименты, совмещая нами привычные доска Уиджи и более современные гаджеты ЭГФ. Даже интересно почитать, что вы об этом думаете. И я вот сейчас подумала, ты говоришь про домового, что здесь раньше жили. Мне кажется, что вот тут все равно деревня есть, да, и, возможно, реально здесь какой-то... Все равно мы могли вызвать даже домового, кого-то, вот, кто здесь обитает, рядом живущих. Тоже ничего не исключено. Поэтому очень интересно, но это все настолько загадка, покрытая мраком. Мы можем только догадываться, мы можем только, опять же,
показывать, что мы видим и как мы видим. Все остальное, конечно, с вас. Комментарии, лайки, подписочки. Рекомендуйте наш канал своим друзьям, подписывайтесь сами на нас обязательно. Оставляйте нам обратную связь, для нас это очень ценно. Ну и до скорых встреч. Пока-пока. Пока!